Такое, на самом деле, такое часто встречается и от людей слышишь, и иногда, может быть, даже сам попадаешь в подобные ситуации, что ты просыпаешься от звука будильника, вообще в таком бессознательном состоянии, выключаешь его и засыпаешь дальше. Бывает такое, и на самом деле часто слышишь и от знакомых, и сам иногда можешь попасть в такую ситуацию, что ты заснул очень уставшим или поздно лег, проснулся от звука будильника в телефоне, выключил его и обратно заснул. Вот если такое происходит, считается ли это, что человек намеренно пропустил намаз без причины? Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаляму аля расулиллях. В таком ситуации не считается, что он намеренно пропустил. Он проснулся, и бывает человек, сознание не пришло, просто ударил и отключил будильник, сейчас стану, говорит, и заснул. Это не получается, что он намеренно пропустил. Но насиха людям, как только просыпаешься, сейчас через 5 минут проснусь, сказать обратно лечь, это от шайтана. Тебя обманывает человек, и ты не проснешься, пока солнце не выйдет. Это очень часто бывает. Из-за этого, как проснулся, надо встать и молиться. А так, как объясняет, да, стат хочет и отключил, и обратно заснул, этот не считается, что он намеренно сознание пропустил намаз. Намеренно пропустил намаз бывает, то есть ум тоже есть, ты осознательно пропускаешь намаз, не делаешь. Сейчас пришло время намаза, я сочкую или же от лени, или же от каких-то дел оставил намаз. Вот это бывает, от намерения намаз пропустил. А так, как он говорит, думая стать и отключил и заснул, это не от намерения, иншаллах. Если он с этой причиной тоже делал, для этого человека нет греха. Альхамдулиллах, Раббил Аламин. Ассаляму алейкум рахматуллах. Судя по комментариям, многие еще не в курсе, что прежний наш канал был удален. Так вот, это наш новый канал. Все вместе, сразу, подписываемся, смотрим актуальные тематические плейлисты, актуальные видео, делимся ими в соцсетях, в мессенджерах, среди друзей и близких. Это помогает выводить видео в тренды и способствует тому, чтобы как можно больше людей увидело этот ролик среди предложенных. Ассаляму алейкум.